Ночь, метель, глухая окраина города. На пустой АЗС въезжает такси. Усталый водитель открывает бензобак, поворачивается, чтобы взять пистолет, и внезапно чувствует, как кто-то хлопает его по спине. Он вздрагивает, медленно оборачивается и видит, что у него за спиной стоит надувной снеговик и бьется головой ему под лопатку. «Твою же мать!» — в сердцах матерится водитель. «Откуда тебя принесло?» Снеговик молчит, друковато улыбаясь и пьяно раскачиваясь на ветру. Водитель берет его за шкирку и идет к кассе. «До полного! И бабу свою заберите, а то улетит», — говорит он в темное окошко. «Какую еще бабу?» — сонно доносится изнутри. «Надувную, снежную», — показывает таксист настоящего рядом снеговика. «Это не наша баба», — отвечает оператор. «Ну, не ваша, значит, не ваша», — говорит водитель и, заправив машину, уезжает. Снеговик, покачиваясь на ветру, остается стоять в печальном одиночестве посреди пустой заправки. К заправке Снеговик действительно не имел никакого отношения. Полчаса назад его сдуло с козырька школы, куда накануне нерадивый совхоз закрепил его тяп-ляп. Целый день Снеговик стоял, помахивая варежкой школьникам, а ночью, когда поднялась метель, сорвался с козырька и полетел. И приземлился на соседней автозаправке, напугав своим внезапным появлением полуночного таксиста. Когда такси уехало, всеми брошенный Снеговик еще немного постоял у кассы, словно в ожидании сдачи, а потом очередной порыв ветра подхватил его, поднял и выбросил на шоссе, прямо под колеса проезжавшего мимо легкового автомобиля. Снеговика ударило бампером, потом лобовым стеклом, он взлетел высоко к небу и скрылся с глаз в снежной метели. Девушка за рулем от испуга вдавила педаль тормоза в пол, машину занесло. Несколько раз крутанула волчком на обледенелой трассе и в конце концов вынесла в придорожные кусты. Без особого, к счастью, ущерба как для водителя, так и для автомобиля. Несколько секунд девушка сидела, приходя в себя, потом взяла телефон, вышла из машины и отправилась назад, к месту происшествия. По дороге она набрала короткий номер, и когда оператор ответил, сказала: «Здравствуйте, я только что сбила человека». Потом назвала свое имя и координаты места происшествия. «Ждите», — сказал оператор и повесил трубку. Девушка сунула телефон в карман и пошла по обочине в поисках пострадавшего. Но сколько бы она ни вглядывалась в пустое шоссе, заснеженную обочину, ей так и не удалось обнаружить даже намека на сбитого пешехода. Не удалось это сделать ни подъехавшим вскоре гаишникам, ни врачам скорой помощи, тоже прибывшим по вызову. Более того, тщательный осмотр практически новенького автомобиля не обнаружил на нем ни малейших следов удара. «Вы уверены?» — спросили в конце концов гаишники у незадачливого водителя. «Думаете, я шучу?» «Ну, мало ли, может, вам показалось? Задремали за рулем». «Я не задремала. Я просто не понимаю, откуда она взялась. Она выскочила прямо перед машиной», — сказала девушка и заплакала. То ли от стресса, то ли от того, что ей не верят. «Успокойтесь. Это что, была женщина?» Девушка всхлипнула, подумала и сказала: «Я не уверена. Мне так показалось. Она была в такой, знаете, белой шубе». Гаишники меж тем помогли вытолкать машину из кювета, составили протокол и вручили девушке. «И что теперь?» — спросила та. Гаишники пожали плечами. «Ну, поскольку второго участника происшествия обнаружить не удалось, то с нашей стороны к вам претензий нет. Разбирайтесь со страховой и будьте, пожалуйста, внимательнее на дороге». Уехала невостребованная скорая, уехала машина ГАИ. Последний, крадучись, скрылся из вида автомобиль с девушкой за рулем. И снова все погрузилось в снежное небытие. А Снеговик, незадачливый и неопознанный виновник происшествия, еще какое-то время полетал по окрестностям, повинуясь порывам ветра, и, наконец, приземлился во дворе какого-то частного дома.
Утром, когда метель улеглась и выглянуло морозное солнышко, на крыльцо дома выкатился крепко укутанный карапуз лет 4. Накануне до поздней ночи они с отцом катали снеговика. Снеговик получился огромный, почти с папу ростом. Они сделали ему красивый нос из настоящей морковки, которую выпросили у ворчащей мамы, а на голову надели настоящее старое ведро. И теперь малышу не терпелось посмотреть, не случилось ли со снеговиком что-нибудь за ночь. Краб скатился с крыльца, пару минут постоял, тараща широко распахнутые глаза во двор, а потом с криком «Мама! Мама!» бросился обратно. «Мама! Мама!» — кричал он, вбегая в прихожую. «Наш снеговик женился!» «Женился?» — рассеянно переспросила мама с кухни. «На ком женился?» «На ком, на ком?» — возмутился малыш. «На снеговихе, естественно!» «Какой еще снеговихи? Что ты выдумываешь, сынок?» Стараясь скрыть раздражение, ответила мама. «Что я выдумываю? Иди сама посмотри». Обреченно вздохнув, мама накинула куртку и вышла вслед за малышом во двор. Зрелище, которое открылось ее глазам, было достойно умиления. К крепкому, снежному боку слепленного вчера снеговика нежно прижималась почти точная его копия, только поменьше ростом и надувная. Да, в отличие от настоящего снеговика, лицо которого имело суровое мужское выражение, копия счастливо улыбилась, как невеста на свадебной фотографии. «Ты утром, когда я уезжал, ничего странного во дворе не заметил?» — спросила мама, позвонив папе на работу. «Да вроде нет», — подумав, ответил папа. «А что случилось?» «Я вам говорила вчера, что лепить нужно 2 снеговиков». «Говорила, что одному снеговику будет скучно?» «Ну, говорила. И что?» «Почему вы меня никогда не слушаете? Этот ваш снеговик ночью приволок себе откуда-то надувную бабу.